воспитание ребенка. Вернее, ответственности детей и родителей. Амин. Соотношение детей и родителей. Притча 22:6. Настав юношу при начале пути его, он не уклонится от него, когда застареет. Я еще раз считаю. Родители, это относится к вам. Поэтому пишите, это если вы родители, вы не конспектируете эту проповедь, я не знаю, что вы думаете о ваших детях. Настав юношу при начале пути его, он не уклонится от него, когда и состареет. Бог тебе говорит, как родители, как мама, как папа, что это наша ответственность с вами наставить, воспитывать своего ребенка на правильный путь. Алло? Вы имеете ответственность, это не просто перед своим ребенком, не просто перед собой, но перед Богом также воспитывать ребенка. Так что до того, как вы сделаете этого дела, подумайте хорошенько. Это не просто увлечение рожать ребенка, это ответственность также. Хорошо? Некоторые готовы рожать 9, но только чтобы они не взяли ответственность на них. Но это неправильно. Бог говорит, ты как мама, ты как папа, Бог сам требует от любого родителя, чтобы вы наставили. Наставлять – это процесс. Наставление. Это есть то, что вы должны делать каждый день, чтобы он усовершенствовался. Библия говорит, настав – это приказ. Настав ребенка на путь, который он должен идти. Но когда ты должен наставить его, вы видите, проблема многих родителей – это двух вещах. Во-первых, первая проблема это в том, что они не знают, когда наставить ребенка. Во-вторых, они не знают, как наставить ребенка. Первая ошибка. Очень многие родители сегодня стараются наставлять людей или воспитывать детей, когда они уже почти взрослые, когда они уже, именно тогда, когда они уже не слушают им. Когда они начинают делать что-то неправильно, тогда они начинают, надо что-то делать, надо, пожалуйста, слушай меня, ребенок. Они начинают тогда постановления или какие-то вещи поставить, сделай то, сделай другое, это уже поздно. Потому что им уже по 13 лет, по 15 лет, по 17 лет, по 16 лет, в это время уже поздно воспитывать ребенка. Серьезно. Поэтому Библия нам говорит, когда нам необходимо наставлять и воспитывать своего ребенка. Давайте посмотрим этого стиха еще раз. Настав юношу, здесь в оригинале, еврейском слове, которое здесь написано, это не юноша, здесь написано ребенка. Так что вы можете заметить себя в Библии. Настав ребенка написано. И на английском тоже настав ребенка написано. Это здесь русский перевод не очень точный. Настав ребенка при начале пути его. Если это в начале, то юношу, это не может быть в начале, потому что юношу уже вырос. А в начале это может быть только у ребенка, правда? Вот. Поэтому вы согласитесь со мной, что это там на самом деле ребенок должен быть. Вот. Поэтому Библия говорит, что наставляйте, воспитывайте детей, наставляйте ребенка в пути, который он должен идти, именно в начале пути его. В начале пути. Это значит, когда он еще маленький, как только что он начинает изображать что-то, воспитывай его по Божьим законам, Божьим постановлениям. Воспитывай его в начале. Очень часто, когда девушки или мальчики, когда они уже выросли в 16-18 лет, это есть очень трудный возраст для них.
Это уже поздно просто. Вы не можете ничего делать. Вы можете только молиться, чтобы Бог вам помог. Поэтому Бог говорит нам, когда нам следует это делать. А нам следует это делать в начале пути его. Вы видите, это очень важно в воспитании ребенка, потому что Бог говорит в другом месте в Псалме, что ребенок и дети, они должны быть благословение для людей. Это Бог дает нам как благословение. Библия говорит, что это как это говорится? Как тетива в руке сынова, так? Как тетива в руке сынова. Это значит, это, короче, благословение должно быть дети для родителей. Бог уже, и поэтому Он предусмотрел этого. Но очень часто, если мы посмотрим даже в церкви сегодня, если мы сделаем такое исследование, социологическое исследование, и мы выберем родителей в возрасте, может быть, 40 лет, 40-50 лет, и мы спросим у них, как они живут со своими детьми, как они живут со своими детьми, да? Какое положение у них, они счастливы или нет? Я вам скажу, больше половины несчастливы. Жизнь их детей. Это факт. Они недовольны, что у них есть эти дети. То есть, то, что Бог определил на благословение, превратилось в проклятие и беда. Многие родители даже уже говорят сегодня, что зачем тогда я тебя родил, если бы я знал. Каким он вырос у меня, или какой она выросла. Многие родители сегодня, причина их не плачут, даже не от их жизни неудачной, но они плачут больше сегодня за себя, а за детей. А Библия говорит, Бог говорит, что Он нам дает детей, чтобы они были источником не плачи, а радости, веселья. Видите, это есть очень важный вопрос, на который мы с вами должны уделить внимание. Может быть, у вас дети еще маленькие, но вы согласитесь со мной, что у вас где-то есть страх. Вы не знаете, какими они станут через 20 лет, через 30 лет, через 15 лет. У вас есть какое-то переживание, страх внутри. Поэтому эта проповедь очень важна. Даже для людей, у кого нет детей пока. Вы должны знать, как определить судьбу ваших детей. Вы должны знать, что когда вы собираетесь стать родителями, что вы будете рожать детей и воспитывать детей, которые будут для вас не горячие, которые будут для вас не источники беды, но которые будут для вас источники и потока радости. Это то, что Бог уже чтобы это было. И поэтому вам надо знать, что Бог говорит. И что, как Бог советует вам. И что Бог советует вам делать. С вашими детьми, пока это еще не поздно. Давайте откроем Ефесянам, 6 глава, 4 стих. Ефесянам 6, 4. Я сказал, что две ошибки совершают родители. Первая ошибка – это то, что они не знают, когда лучше воспитывать. Они очень обычно начинают воспитывать, когда дети уже уходят в другую сторону. Когда дети уже поступают не так. Тогда они начинают что-то бегать сюда делать. Это первый вопрос. Второй вопрос – они не знают, что и как. Чем воспитывать, как. Ефесянам 6, 4. И вы отцы. Отцы здесь, когда Библия говорит отцы, он имеет в виду родители, так? Хорошо? Это значит папа и мама. И вы отцы, не раздражайте детей ваших, но воспитывайте их. Видите, Бог ждет от вас воспитания для вашего ребенка. Он не говорит, чтобы ваша бабушка воспитывала ребенка. Бог не говорит, чтобы ваша дедушка воспитывала ребенка. Но Бог говорит, что вы, родители, вы имеете ответственность, поручение от Бога воспитывать детей. Он говорит, вы воспитывайте, не раздражайте детей ваших, так?
Но воспитывайте их. Теперь я отвечаю на второй вопрос. Как воспитывать? Воспитывайте их в учении. Напишите первое. Учение. Второе. Наставление. Господне. Я не хочу знать, какая у вас удачная семья. Я не хочу знать, какой у вас хорошие дети. Хорошая дочка или хороший сын. Но если вы воспитываете любого ребенка, любой семьи, без Бога, что-то не то получится с этим ребенком. Какой бы он ни был хорошим сегодня, подождите до завтра. Чего-то не хватает все равно. И это вы будете знать. Это выявится. Рано или поздно. Поэтому даже единственное, даже если только ради этого, стоит вам ходить в церковь, стоит вам знать эти учения Господни, стоит вам знать эти наставления Господни, потому что если вы не будете знать эти учения, если вы не будете знать эти наставления, каким образом тогда вы будете их воспитывать? Поэтому даже если только ради этого вам стоит ходить к Богу и служить Богу. Даже если только ради ваших детей, чтобы знать, как воспитывать. В некоторых семьях, где их дети ходят в церковь, они не ходят. Дети должны быть родители. Дети уже воспитывают родителей. Потому что они больше знают. Родители только мешок годы там есть, мешок лет. 40 лет, не 50 лет, но ничего больше нету. Мешок годы, или как это называется? Лет, мешок лет только у них есть, остается. Багаж лет. 40 лет и седые волосы и кровавые ноги. Я не знаю, 40 или 50. Не, пустота там. А потом, когда они увидят, что ничего не получается, они начинают что-то чем-нибудь другим заниматься. Поэтому мы говорим вам, Библия говорит, наставь ребенка в начале пути его, когда он маленький, води его в школу, в воскресную школу. Води его в воскресную школу, потому что Библия говорит, что в учении, а там, потому что в общеобразовательной школе там нет учения Господа. В гимназии там нет наставления Господа. Поэтому пока они маленькие, пока они не могут тебя противостоять, води его в воскресную школу. Води его даже на проповеди. Вы знаете, у нас дома, даже если ребенок только что родился, 8-й день, только 8 дней, родители остаются дома. После 8-го дня, на каждое воскресенье ребенка носят с собой в церковь. Какой бы он ни был маленький, они ходят в церковь. Это уже в его организме, когда он станет взрослым. Это уже будет в его организме отработано. 8-го дня ребенок постоянно в четверг или среда в церковь и в воскресенье в церковь. И с родителями, мама тоже. Видите, есть некоторые люди, которые говорят, у меня дети дома, я не могу ходить в церковь. Мама становится тупее дома. Каким образом тогда она будет воспитывать этого ребенка? Она говорит, ради ребенка я сижу дома. Когда ты не питаешь себя, ты не знаешь, ты не растешь духовно. Как тогда ты будешь воспитывать этого же ребенка? А ты думаешь, что ты остаешься дома, воспитывая его? Какое воспитание ты даешь, когда ты дома? Только хлеб и молоко ты даешь? Только физическое это самое. А как же даешь его будущее? Вы видите, очень многие родители стараются на самом деле. Я знаю такие родители, которые готовы все свое имущество отдать своему ребенку. Они готовы все то, что у них есть на свете. Они готовы даже себя продать, только чтобы ребенку было хорошо. Но они это делают все без Бога. Катастрофа, как этого нету.
Однажды я встретил, мы просто, я был на день рождения у кого-то, и там были люди, которые верующие люди. А я говорю, здравствуйте, я кто-то. В какую церковь ходите? Церковь? Ну, как его, базарную или как это? Владимирскую. Я говорю, когда вы ходите? Ну, раз в году или раз, два, по празднику, ну, 2 раза. В этом году я уже был 1 раз. Я смотрю на нее. А говорю, почему вы не ходите? Я говорю, у меня ребенка. А сколько детей у вас? 1. Поэтому вы не ходите в церковь. Никогда я воспитываю ребенка. Я не хожу в церковь, потому что я воспитываю ребенка. Я говорю, а вы сколько ребенку лет? 7 лет. 7 лет, хорошо. А вы работаете? Конечно. Поэтому мне никогда. Я работаю с понедельника до пятницы, а потом домашние дела в субботу, в воскресенье я занимаюсь собой, ребенком надо идти гулять и так далее. И парк надо идти, в зоопарк и так далее. Я смотрел на нее. Я говорю, почему вы думаете, что... Я говорю, какая самая главная причина, почему вы не можете ходить в церковь? Я живу вообще-то только для ребенка. Потому что я спросил еще у нее, какая смысл вашей жизни сейчас? Потому что она сказала, я разведена с мужем, я одна живу, я одна воспитываю. Хорошо, какая у вас цель жизни? Что, для чего вы живете на сегодняшний день? Спросите у большинства людей на улице, они скажут для своего ребенка или для своих детей. Часто люди так говорят, правда? Она тоже так сказала, для своего ребенка. Я говорю, видите, вы живете для этого ребенка. И вы не ходите в церковь, вы не служите Богу. Какая тогда вам гарантия, что вся ваша усилия, вся ваша сила не будет тщетна? Не придет к нулю. Она, почему? Я даю ему все то, что ему надо. Я даже его отправляю не в обыкновенную школу, а в гимназию. Я говорю, хорошо. Но какая все равно гарантия, что он не станет подонком? Не дай Бог. Я говорю, конечно, не дай Бог. Я не молюсь об этом. Но я просто спрашиваю у вас, какая гарантия? Она говорит, как гарантия? Надеюсь все-таки, что я ему дам все то, что я могу, но я надеюсь, что все равно. Надеюсь. Это не гарантия, надеюсь. Я говорю, хорошо. Она говорит, поэтому я все делаю для него. Поэтому, чтобы была гарантия. Я говорю, вы можете делать все, что вы хотите для него. Отдать ему все, отправить его в лучшую школу. Но занять для него лучшие преподаватели. И все равно, через 20 лет, он станет вором, или бандитом, или рокетиром, или он будет сидеть в тюрьме. Она говорит, почему вы меня пугаете? Я вас не пугаю, я вам говорю факт. Факт. Потому что гарантия только Бог может дать. И этого Бога вы как раз отвергаете. Откуда вы знаете? Как откуда я знаю? Потому что есть люди, она сначала начала говорить, если я буду воспитывать хорошо, тогда ничего такого не произойдет. Тогда я говорю, если мы соберем все рокотиров, если мы соберем все бандитов, все воров, которые в этом городе, и мы будем анализировать их семьи, все алкоголиков, все наркоманов, будем анализировать их семьи, вы увидите, потому что она начала говорить, это от родителей зависит, от воспитания зависит. Хорошо. Вы посмотрите хорошо, и вы увидите, что многие из этих людей, которые мы говорим, отброшены общество, да? Не все они из плохих семьи. Многие из них, больше половины из порядочной, образованной, грамотной семьи. Но все равно стали алкоголиками, все равно стали наркоманами, все равно стали бандитами, все равно попали в тюрьму. Вы видели, кто-нибудь видел подобные случаи в жизни? Даже из одного дома
Один ребенок становится важным человеком, но другой ставочи дома становится подонком. Откуда это все идет? Вроде бы родители тоже делали все то, что возможно. Они отдали все возможное. Они никакой родители не учат своих детей, что иди воровать. Или иди колоться. Даже наркоманы, родители, они молятся, чтобы их дети никогда не кололись. Или чтобы никогда не пили, чтобы никогда не стали как они. Потому что они не желают это. Но все равно становятся. Почему? Потому что люди воспитывают детей по своему разуму, по своему пониманию и по тому, что им было передано, или то, что они прошли в какой-то книге. Но Бог, который вам дал эти детей, во-первых, вам дает указание, как вам следует их воспитывать. И он не говорит, что воспитывай их по учебникам. Бог тебе не говорит, что воспитывай их в школе или где-то другое, или по программам телевизионным. Бог говорит, что воспитывай их в учении и в наставлении Господа. В учении и наставлении Господа. Кто-то скажет, ну я воспитывал своего ребенка, но это не работает, он не слышится. Во сколько ему лет? Ну, ему уже 15 лет, 14 лет. А что Библия говорит? В начале пути его. Где ты была все это время? Сама гуляла? Хорошо. Жнешь сейчас плод. Можно только покаяться. Единственная надежда. Это просто для родителей, которые пришли к Богу только что. Это уже поздно, это понятно. Что можно делать? Надо прийти к Богу. Покаяться перед Богом. Господь, я не знала тебя, или я не знал тебя, и, конечно же, как и другие, я проваливался, или как это. Ну, не мог, не получилось. Мой ребенок уже вырос. Я не знал, что делать. Я молюсь тебе, прости меня, Господи, что я жил без тебя, что я воспитывал своего ребенка неправильно. Я прошу тебя, вмешайся. Потому что только Божье вмешательство может все исправить. Вмешайся, Господь, и исправь все. А потом тут же надо подойти к своему взрослому ребенку и говорить ему, ты знаешь, я неправильно тебя воспитывал. Я вам говорю, правда. Если у вас есть грех, если вы совершали грехи, а он видел это, пока он рос, вам надо подойти к нему. Ты помнишь, когда я пил? Когда тебе было 10 лет, 12 лет. Я пил или я пила, это не было правильно. Я не знал Бога, я не знал это все. Я жил в миру, как и все другие. Я каюсь перед Богом, Бог не простит, но я каюсь перед тобой тоже. Прости меня. Я это делаю, чтобы ты никогда не жила или не жил, как я жил. Чтобы ты никогда не повторял мою ошибку. Если ваш ребенок видел, как вы возили домой мужчины, который не есть его папа, подойдите к нему или к ней и скажите, ты знаешь, что я жил или я жила с этим человеком, ты видел это, или ты видел это. Я не был расписан, это не был мой муж. Я не знал, я это грех в Библии написано, прелюбодеяние и блуд. Я каюсь перед тобой за то, что я поступила. Потому что это ребенок. Даже если он находится с собой в церковь сейчас, может быть, ей 18 лет, когда испытание придет в жизни, она начнет думать, ну, мама это делала, может быть, я могу тоже завести ребенка или ходить человеком. Мама тоже так жила все равно. Вам надо каяться, потому что есть что-то, которое будет напоминать ее или ему об этом. Если вы жили неправильно, вы жили в каком-то греху, и вы сейчас хотите, чтобы Бог простил, и чтобы Он вмешался в жизнь ваших детей, подойдите к ним и скажите им и покайтесь в этом. Было такой случай в нашей церкви недавно. Ребенок ходит в церковь. Мама тоже ходит в церковь. Папа алкоголь, папа не ходит в церковь. И
ребенок этот знает, что это девушка, она знает, что ей нельзя заниматься грехом, допустим, мы здесь молодые или старые, мы не занимаемся прелюбодеянием, это значит безбрачные связи, половые связи. И это ребенок знает об этом. Несмотря на то, что она в церковь слышала об этом, она слышала также в школе, как ровесники в школе говорят о том, что я уже сплю с мужчиной, я уже это самое. А у нее тоже это всегда было. Она сказала, конечно, Бог это не разрешает, но моя мама тоже без брака, я тоже зашла. Моя мама тоже вышла замуж за старшего человека. Она тоже, была человеком и жила там. Может быть, у меня тоже будет такая же судьба. Она знала, что это неправильно, но она брала пример от мамы. И катастрофа случилась с ней. Потому что мама своевременно не подошла к ребенку. Бог уже простил маме, но ребенок, может быть, знает, может быть, не знает. Но надо, чтобы мама подошла к ребенку и говорит, что я так жила, я зашла тебя без это самое, я каюсь перед тобой. Потому что ребенок это видит. Если он не видит, он слышал. Я каюсь перед тобой, что я так жил. И теперь я молюсь, что давай будем, Бог говорит, чтобы тебя наставить по пути истины. Даже если он не покается, или она не покается, ты уже сделал свою правильно. Ты тогда можешь спросить у Бога, что Господь вмешается, и Бог будет вмешаться. Здесь есть люди, которые уже ходят в церковь, молятся за своих детей, чтобы они пришли к Богу. Представители мужчины, это дома. Они даже лидеры в церкви. Они говорят, почему мы уже верующие 20 лет, по 10 лет, но наши дети не верят, наши дети пьют, наши дети гуляют. И однажды пастор позвал одного из них, идите сюда. До того, как вы пришли к Богу, тем грехом, которым занимается сейчас ваш ребенок, или подобный грех, или любой грех, видел ли он вас, как вы занимались этим грехом? Он говорит, это было давно. Это было 30 лет тому назад я пил. И вся моя семья знала об этом. Но я уже покаялся, Бог уже меня простил. Бог-то тебя простил. А ты подошел ли ты к этим ребенкам своим? Дети уже по 40 лет. Подошел ли ты к твоим детям, чтобы покаяться в том, что ты тогда неправильно жил? Нет, зачем? Бог же меня простил. Нет, видишь. И надо было покаяться. И он пошел покаяться. Они отец 70 лет, и ребенок 40 лет, они все плакали вместе. Потому что он даже не ожидал. Он покаялся в этом. Они все просто начали рыдать. И Бог просто спас эти детей таким образом. То это мы должны все делать правильно. Но если вы еще живете, и у вас еще есть дети, или у вас есть внуки, вы должны знать, что Бог говорит о том, как воспитывать ребенка. Давайте, пожалуйста, откроем Притчи еще. Притчи 1:7. Притчи 1:7. Начало мудрости — страх Господень. Глупцы только презирают мудрость и наставление. Я еще раз скажу. Начало мудрости — страх Господень. Родители, если вы хотите, и я думаю, что все родители хотят это, чтобы их ребенок вырос молодцом, мудрым, вам надо воспитывать своего ребенка в страхе Господнем. Библия говорит, что начало мудрости — страх Господень. Многие женщины, многие мамы, многие родители, они воспитывают своих детей, чтобы они папы боялись. Правда? Папа сейчас придет. Он тебя даст. Говорит, чтобы мы так воспитывали своего ребенка. Бог говорит, начало мудрости — страх. Не папы, не страх мамы, не страх учителя, страх
Господа. Дайте им знать, что вы сами под повиновением Бога. Сами боитесь Бога. И ребенок видит, что если папа боится Бога, тем более он. Начало мудрости. Страх, Господи. Научите им, что такое грех. Научите им, что такое грех. Научите им, что такое беззаконие. Научите им, что Богу угодно, что Богу не угодно. Дайте им знать, что если не только что-то делать, Бог обидится на тебя. Даже если я, твой папа, это сделаю, Бог обидится на меня. Не только ты не имеешь права это делать, я тоже не имею права это делать. Допустим, принцип повиновения. Библия говорит, что дети повинуйтесь родителям вашим. Так? Но он говорит, покажите им Библии. Здесь написано, дети, я еще вам покажу, я еще вам скажу, где это находится. Дети, ты мой ребенок, правильно, вы мои дети. Это не я говорю, это не я диктатор в семье. Это Бог поставил так. Но не только о тебе. Послушай, что Библия говорит, что жены, повинуйтесь мужьям. Я повинуюсь своему мужу. Потому что Бог тоже мне говорит, ты должна повиноваться, вы должны повиноваться мне, дети, а я, мама, должна тоже повиноваться мужу. А муж тоже в свою очередь говорит, а Библия говорит также, что Христос глава мужа. И я, муж, должен повиноваться Христу. Видишь, я повинуюсь Христу. Твоя мама говорит, что я повинуюсь мужу. И дети тоже повинуются родителям. Это справедливость. Это не я постановил, это Бог так постановил. Вы видите? Аминь. Это Божий порядок. Посмотри, он видит. На самом деле. Это уже было написано 2000 лет тому назад. Моего рождения, до твоего рождения, это Божий порядок. Дайте им Божий страх. Вы не даете им страх. Вы даете им мудрость. Потому что начало мудрости – страх Господин. Вы видите, до 19 лет я не был верующим. До 19 лет. Я не был верующим. Я стал верующим, когда мне было 19 лет. Но я никогда не пил, я никогда не курил. Потому что в нашей семье мы должны, они меня воспитывали так, чтобы ходить в церковь, религиозным таким. Но, конечно, я танцевал так далее, потому что они никогда не плохо не говорили об этих вещах, потому что они сами не спасены. То есть они меня воспитывали по пределе Библии. Только в той, которой они им не нравятся, чтобы я занимался. И то, что они говорили, я повиновался, потому что я ходил, я по слову, по Библии тоже видел. Это не надо делать. Поэтому вы, как родители, вы должны воспитывать своего ребенка, чтобы он знал, что Бог говорит. Чтобы он знал, как уважать Бога. И как повиноваться Ему. Аллилуйя. Аминь. И я сейчас хочу обращаться к... я не могу закончить эту проповедь сегодня. Но давайте... Придется закончить сегодня, наверное. Хорошо. Давайте посмотрим Ефесянам же. Там 4 стих, который мы читали. Здесь Библия говорит, что родители, есть что-то, которое вы должны делать. Вы должны воспитывать ваших детей в учении Господа, в наставлении Господа, так? И в страхе Божьем, так? Но есть что-то, которое вы не должны делать. 6 стих. 4 стих, 6 глава Ефесянам. И вы, отцы, и вы, родители, не раздражайте детей ваших, но воспитывайте их. Согласитесь со мной, мы родители, но мы тоже знаем истину. Согласитесь со мной, родители, алло. Бывает так, что мы раздражаем своих детей. Правда? Очень часто именно мы раздражаем их. Вы знаете, лучший путь, как вам не раздражать ваших детей? Воспитывайте.